В Крыму дроны атаковали крупнейшую нефтебазу. В результате начался мощный пожар. Что-то взрывается. В Феодосии введен режим техногенной чрезвычайной ситуации из-за взрыва и пожара на нефтебазе, сообщают местные власти. Как пишут российские телеграм-каналы, перед пожаром жители слышали взрывы. Оккупационный глава администрации Феодосии Игорь Ткаченко заявил: В нефтебазе у нас возгорание. Временно перекрыто движение по улице Федько, частично перекрыто Керченское шоссе. По его словам, на месте пожара работают все расчеты МЧС, жертв и пострадавших нет. В Минобороны РФ заявили, что ночью над Крымом было якобы сбито 12 дронов. В то же время в Генштабе Вооруженных сил Украины подтвердили удар по морскому нефтяному терминалу врага во временно оккупированной Феодосии. Сообщается, что в районе объекта зафиксировано возгорание, последствия уточняются. По данным телеграм-каналов, горящая нефтебаза – морской нефтяной терминал, крупнейший в Крыму по объемам перевалки нефтепродуктов. Всего на полуострове 2 таких терминала, второй расположен в Севастополе. При этом ранее терминал уже атаковали беспилотники ВСУ в марте 2024 года. Тогда был поврежден магистральный трубопровод перекачки топлива, возник пожар. Эта же база уже подвергалась атакам в декабре и ноябре прошлого года. На фронте россияне также продолжают нести потери. Только с 6 сентября 2024 года российские войска потеряли в Покровском районе 25 танков и 59 бронемашин. Примерно 2 батальона механизированной техники, говорится в отчете Института изучения войны. При этом Украина может пойти в контрнаступление в 2025 году, когда равновесие в России нарушится, пишет The Times. Западная помощь, новые бригады и разрешения на удары вглубь РФ обеспечат это. Вероятно, она также получит разрешение использовать американские ракеты «Атакамс» с большой дальности и британские ракеты «Шторм Шэдоу» против военных целей внутри России, подчеркнули в издании. 7 октября – день рождения у российского диктатора Владимира Путина. Ему исполнилось 72 года. Но подарки к своему празднику он получил не такие, как ожидал. Первыми его расстроили военные Российской Федерации. Как ранее писал телеграм-канал «Кремлевская табакерка», Путин ставил военным задачу освободить Курскую область к его дню рождения. Но этого не удалось достичь, и Путин очень из-за этого расстроился, пишет «Кремлевская табакерка». Но уже поинтересовался. Раз не получилось сделать ему подарок на день рождения, получит ли он подарок в виде Курской области хотя бы на Новый год? При этом военные, с которыми пообщалась кремлевская табакерка, не уверены, что освободить Курскую область получится до конца года. О том, что российской армии не удалось сделать подарок Путину на день рождения, отметил в комментарии Некста руководитель Центра военно-правовых исследований Александр Мусиенко. По его словам, украинские войска продолжают удерживать позиции в Курской области, несмотря на активность российских сил в регионе. А планы очистить регион от ВСУ к 7 октября провалились. Силы специальной операции, наоборот, расширяют там свои позиции. Первое – это пытаются сконцентрироваться на том, чтобы достичь результата и расширить еще плацдарм и взять большую территорию под контроль, нежели сейчас есть у украинских войск. Второй момент – это сковывание. Украинские войска продолжают операцию по сковыванию российских войск и недопущение их перемещения на другие участки фронта. Также в день рождения диктатора украинские хакеры выключили российские пропагандистские телеканалы. Сотрудники медиакомпаний жалуются, что вся информация на серверах вместе с резервными копиями уничтожена, а онлайн-вещание и внутренние сервисы не работают. Еще один неприятный подарок в свой день рождения получил Путин. Бывшего замминистра обороны России Тимура Иванова обвинили в растрате при закупке паромов для Керченской переправы и хищении более 3 миллиардов рублей. Тем временем стало известно об успешном прилете 7 октября во временно оккупированном россиянами Крыму по нефтебазе Феодосии. По данным СМИ, вероятно, загорелся морской нефтяной терминал. Феодосийский нефтеперевалочный терминал является крупнейшим в Крыму по объектам перевалки нефтепродуктов. Отметим, страна-агрессор Россия в день рождения правителя Кремля продолжила атаковать Украину и запустила по Киеву кинжалы. Но украинские защитники их успешно сбили.
Все мосты, расположенные в центре Москвы, взяты под усиленный контроль. По данным телеграм-канала «База», распоряжение об усиленном наблюдении над мостами действует с вечера 6 октября до полуночи 9 октября. Сотрудники МВД должны оперативно реагировать на любые попытки нарушения правопорядка. Под самым серьезным контролем оказался Большой Каменный мост. Также дополнительные посты выставлены и у Большого Москворецкого моста. Как сообщает телеграм-канал «База», предположительно усиление связано с днем рождения российского диктатора Владимира Путина. Переживают россияне и за Крымский мост. Как заявил директор службы внешней разведки Российской Федерации Сергей Нарышкин, Крымский мост остается приоритетной целью для ударов британских ракет «Шторм Шэдоу». Российский чиновник отметил, что мост якобы пытаются уничтожить из-за того, что он символ России. Отметим, по Крымскому мосту оккупанты перебрасывают вооружение, боеприпасы и технику, которую используют в войне против Украины. Сейчас захватчики опасаются значительно нагружать мост из-за повреждений, которые силы обороны Украины нанесли путепроводу ранее. Представитель военно-морских сил ВСУ Дмитрий Плетенчук отметил, что важно уничтожить логистику противника, начиная с кораблей обеспечения и заканчивая такими путями сообщения, как Керченский мост. Также Плетенчук добавил, что россияне прикрывают Керченский мост и заботятся о нем больше, чем о некоторых не менее важных объектах на территории самой Российской Федерации. Как сообщало издание «Бизнес Инсайдер», Россия ужесточает оборонительные меры вокруг Керченского моста. На кадрах, сделанных Maxar Technologies, видно, что вокруг моста возводят дополнительные защитные сооружения, включая баржи и плавучие заграждения. Украина получила впервые F-16 от Нидерландов. Об этом сообщил министр обороны страны Рубен Брекельманс на своей странице в Твиттер. Впервые я могу официально объявить, что первые голландские F-16 были доставлены в Украину. Это срочно необходимо. В Харькове я видел ущерб от российских авиаударов и слышал частые сигналы воздушной тревоги. Написал он. Остальные самолеты он обещает передать Украине в ближайшие месяцы. Кроме этого, Украина может вскоре получить крылатые авиационные бомбы средней дальности для F-16. Вероятно, их предоставят в рамках пакета военной помощи от США на $375 миллионов. По мнению военного эксперта Дмитрия Снегирева, Нидерланды приняли, на мой взгляд, историческое решение о предоставлении Украине права на использование самолетов F-16 в воздушном пространстве Российской Федерации. Давайте вспомним последний пакет военно-технической помощи со стороны Соединенных Штатов. Управляемые авиабомбы с дальностью поражения цели порядка 120 километров. А кроме этого, я еще раз напомню, F-16, они оснащены крылатыми ракетами класса воздух-земля с дальностью поражения от 400, километров до 1900. напомним, президент Украины Владимир Зеленский анонсировал увеличение флота истребителей F-16. По его словам, есть четкое понимание шагов для расширения количества боевых самолетов и ускорения тренировки пилотов. Также в Украину едут шведские БТР 60-х годов. В сети появилось видео эшелона с бронетранспортерами, отправленными из Швеции для Украины. Как объясняет военный эксперт Александр Коваленко, у этих машин есть несколько неоспоримых преимуществ. Например, лобовая бронеплита держит 20-миллиметровый выстрел. Кроме этого, у этой машины хорошие динамические показатели и проходимость, что позволяет ее применять на болотистых грунтах. Польша конституционно обязана сбивать ракеты РФ на своей территории, но НАТО запрещает. Об этом заявил министр иностранных дел Польши Радек Сикорский. Как пишет обозреватель The Times Эдвард Лукас, если Россия вызывает у приграничных стран НАТО страх, то Америка – разочарование из-за своей нерешительной позиции. Некоторые представители приграничных государств считают, что несколько лет назад США ответили на серьезную российскую кибератаку кратковременным отключением электричества в Москве. Они хотели бы получить такой же сильный ответ на гораздо более частые атаки на них, отмечает аналитик. У США есть средства, чтобы проводить реальные красные линии, когда они этого хотят. Так почему мы не можем сделать это для НАТО? Задает вопрос главный дипломат Литвы Габриэлис Ландсбергис.
Как бы ни закончилась война, через пару лет Россия будет готова к новой войне. НАТО не готова к этому, у него нет достаточных запасов, планов и оружия. Поэтому Польша и ее региональные союзники спешно готовятся к худшему и к тому, чтобы в случае необходимости сражаться в одиночку. Киев и Варшава также стремятся разработать механизм совместного сбивания российских ракет и дронов над территорией Украины. Польша отмечает, что по этому поводу будут говорить со странами-членами НАТО. В то же время новый генсек НАТО Марк Рютте во время своего первого визита в Киев заявил, что Альянс изучает этот вопрос. Вместе с президентом Зеленским они обсудили вариант привлечения соседних стран к сбиванию российских ракет и дронов над Украиной. Однако союзники пока не готовы к этому. Пока страны обсуждают защиту неба над Украиной, Россия непрерывно бьет по украинским городам. Так, утром 7 октября агрессор ударил кинжалами по Киеву. По предварительным данным, все воздушные цели были успешно уничтожены. Как сообщил мэр Киева Виталий Кличко, обломки ракет упали в 3 районах города. В Москве и Петербурге начались рейды на мужчин призывного возраста и мигрантов. Так, в столице России около метро полицейские останавливают молодых людей. Как сообщают очевидцы, силовики проверяют документы у мужчин и допрашивают их. Останавливают только молодых, смотрят паспорт, после или отпускают, или уводят. В Петербурге сотрудники Следственного комитета также провели рейд. У молодых людей и студентов проверяли военные билеты. Особое внимание правоохранители уделили мигрантам. Искали тех, кто получил гражданство Российской Федерации, но не стал на воинский учет. По результатам рейда более 150 человек доставлено в военкомат. Как позже отчитался Следственный комитет Петербурга, после рейдов около 100 мигрантов якобы изъявили желание поступить на воинскую службу по контракту. Всего, по данным ведомства, было проверено около 600 человек. 1 октября 2024 года в России начался призыв граждан на срочную службу в армии. Российский диктатор приказал призвать 133 тысячи человек в возрасте от 18 до 30 лет. Ранее предельный возраст для призыва составлял 27 лет. Но 4 августа 2023 года Путин подписал закон, поднимающий верхнюю планку возраста для призыва.